Вот так вот надо заезжать, масло менять. Колодки меняем в круг. Колодки меняем в круг. Кончились. Крепление глушителя отсутствует. Подвесное размотало. Просто в щи. Так, передние колодочки уже поменяли. Поменяли масло. Масло течет. И теперь главная заявка на победу. Волшебный воздушный фильтр. Без донышка. Который еле-еле-еле цепляет вот за этот выступ. И там почти не держится. Хоп. Как показать-то? Вообще просто. И еще там немножко болтается. И вся пыль летит у нас прямо в двигатель. Не экономьте на фильтрах. Моторов из-за этого погибло уже целая куча. Ставьте газовский фильтр с донышком. Шедевр ЗМЗ 523 приехал на капиталку. Уф. Вот это техника. Карабас. Карабас. Генератор. По размеру похож, что он на 380 вольт. А самое эпическое — это стартер. Масло пожирал. Монстр в разборе. Немного заасфальтировался. Но не так все страшно. Ну не, масло-то поджирал по-любому. 4-й цилиндр, там камера сгорания масла. Да, слушай, отмытый даже. Даже маленечко помытый. Антифризик, что ли? Масло, наверное, отмыл его. Ну, почти. Да, гудрончик знатный. Крутяк. Говорит, все меняли, а что-то стучит и скребет. Офигеть! Жеванный крот. Направляющий сломала. Офигеть! Да, диск тормозной явно
не блещет. А ну, может, это... Ну что там, говори. Она, может, у него была одна сломана. А, и постукивал, ты имеешь в виду? Постукивала, они нам давай амортизаторы менять надо. Не глянь, там же не надо эту херню снимать. Надо. Можно и так поменять ведь. Офигеть.